телефон на все голоса говорит: пора, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчет: подожди до утра, до утра. Но странный звук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: ты. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный звук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу